Привет, меня зовут Лидия, я шью наряды в винтажном стиле, ношу их каждый день, даже в электричке. И сегодня поговорим о том, как одеться тепло и красиво в поездку на работу или путешествие. Итак, мой первый слой — это сарафан из хлопкового вельвета брусничного оттенка, который я дополнила вот таким воздушным свитером, который также связала сама из шерсти с хлопком. Свитер выглядит достаточно тонким, но при этом он очень теплый. Конечно же, мой образ я дополняю правильной обувью, это сапожки или ботинки на меху. И, конечно, длинным пальто. У меня пальто также моей работы из кашемира. Оно утеплено полностью, очень длинное, теплое и подходит до -30 градусов. Дополняю мой образ аксессуарами, шапочкой, перчатками, большой сумкой, и я готова к любому путешествию. Как вам такой образ? Напишите в комментариях.